Привет, друзья! Сегодня у нас суббота, а это значит, что сегодня будет финальная битва теней. Наш клан не очень сильный, обычно мы проигрываем, но я постоянно пытаюсь совершенствоваться в PvP и ищу оптимальные билды. Совсем недавно я описывал имбовый PvP билд для охотника на демонов, который можно собрать на уровне сложности пекла 7, но, к сожалению, с выходом последнего обновления его жестко понерфили, а именно сущность Calamicious Escape. По-русски она называется «рискованный побег». Тем не менее, эта сущность все же продолжает работать. Но в PvP у меня есть одна проблема. Я постоянно попадаю под контроль других игроков. И эту проблему я решил в своем новом домашнем билде на охотника на демонов, о котором я сейчас вам расскажу. Мы с вами вошли в игру, и первое, о чем я вам хочу рассказать, это новый промокод, посвященный новому классу Друид. Кстати, как вам Друид? Зашел или нет? Я немножечко за него поиграл, и, честно сказать, я настолько привык к охотнику на демонов, что пока что не перехожу на другой класс, а именно совершенствуюсь с охотником на демонов. Но если я буду дальше играть чуть-чуть за Друида, я, конечно, поделюсь своим мнением. Правда, в интернете уже достаточно много опыта, которыми делятся игроки, перешедшие на Друида, и у всех неоднозначное впечатление. Если вы играли за Друида, напишите в комментариях, как он вам понравился или нет. Так вот, новый промокод Wild Nature дает вам несколько бонусов. Активировать его можно, нажав на гамбургер, настройки, ваша учетная запись, использовать, и здесь вам нужно ввести Wild Nature. После того, как вы его используете, у вас появится письмо, и можно будет забрать, какую-то фигню. На самом деле, если вы его не активируете, ничего страшного. Так вот, ребят, моя основная проблема в PvP — это то, что я очень легко подвержен контролю, несмотря на высокие статы по сопротивлению и мощи. Видите, у меня мощь и сопротивление 4100, но тем не менее негативные эффекты, а также контроль других игроков действует на моего героя очень сильно. И эту проблему я решил с новым билдом. Давайте уже перейдем к PvP билду. Первое, что мы сделаем, это посмотрим наши умения. Умения будут заточены опять на обстрел, и вообще этот PvP билд очень похож на мой основной PvE билд. Естественно, с другой веткой совершенствования, с другим фамильяром и немножко другими умениями. Основное умение здесь будет, конечно же, обстрел. Через него мы будем использовать залп, а также у нас будет вспомогательное, но тоже дамажное умение возмездие. А весь прикол этого билда, конечно же, отрыв. В качестве основного умения мы будем использовать взрывную стрелу. Давайте же перейдем к сущностям. Итак, что касается сущности, то, как я и говорил, этот билд очень похож на мой PvE билд, поэтому на стойках оружия у нас необузданная стрельба, это сущность пронзающий клык. Теперь залп усиливает ваши основные атаки, ненадолго позволяя им вызывать срабатывание залпа, когда вы используете основную атаку. А на основную атаку у нас назначен прицельный огонь. Это сеятель боли. Теперь обстрел при применении поражает вашими основными атаками ближайшего противника. Также мы увеличиваем время действия обстрела с помощью сущности неугасающая ярость на другой стойке оружия и продлеваем максимально действие нашего обстрела с помощью сущности на корпусе греховное рвение. Основные атаки восполняют 1,5% энергии обстрела, когда поражают противника. И чтобы добавить немного периодички, на нижней стойке оружия у нас еще есть сущность на взрывную стрелу, также из моего PvE билда. Взрывная стрела теперь также поджигает врагов, нанося 7968 единиц урона за 2 секунды. Это покоритель преисподней. Оставшиеся 3 сущности у нас на отрыв. И самое главное, конечно, это Calamicious Escape или рискованный побег. Отрыв теперь позволяет вам совершить рывок в указанную точку,
нанося урон и отбрасывая противников на своем пути. Рывок раскалывает броню пораженных противников, после чего они получают от вас больше урона. И это здесь ключевое. К сожалению, после нерфа противники больше не отбрасываются. Более того, время восстановления этого умения увеличилось с 6 до 8 секунд. Но самое главное свойство, что когда вы совершаете рывок через врага, вы раскалываете его броню, и потом он получает на 40% больше урона. Это свойство осталось. Также на шлем мы добавляем благоразумный выбор. Время восстановления отрыва сокращается на 1.45 секунды каждый раз, когда вы получаете урон, вплоть до 4.35. Ну, это ключевой момент, чтобы нам постоянно пользоваться отрывом, когда мы получаем урон, и чтобы он быстро восстанавливался, обязательно нужно иметь эту сущность. И осталась у нас последняя сущность на штанах. До этого момента у меня была совершенно другая сущность, она давала щит. Давайте посмотрим, как она называется. Это был тайный защитник. Отрыв создает щит, 10761 урона он может поглотить в течение 5 секунд. Но это на самом деле полная фигня, и его основная цель была, когда ты получаешь какую-то периодичку, чтобы во время того, как ты получаешь урон, у тебя восстанавливается отрыв, ты все время прыгал и таким образом сводил на нет действие периодички и не умирал, когда ты там с одной жизнью бегаешь. Но на самом деле, как игрока, это выводит тебя из поля боя, потому что ты бегаешь, пытаешься восстановить свое здоровье и потом пытаешься отхилиться, привести себя в порядок, чтобы снова вступить в бой. Поэтому я заменил эту сущность на новую из Пекла 7. Это трико Акробата. Отрыв можно применять во время действия эффектов контроля или отбрасывания. Теперь он дает к ним невосприимчивость на полсекунды. Что это значит? Это значит, что каждый раз, когда вас контролит кто-то, кто находится недалеко от вас, вы можете совершить к нему рывок, повредить его броню и наносить ему больше на 40% урон. И это реально ключевая сущность, так сказать, геймчейнджер в моем PvP билде. А теперь, ребят, давайте посмотрим, какие у меня комплектные предметы в этом билде. У меня два комплектных предмета, это желание Витху и награда мрачного проводника. Оба комплекта по 4 предмета, значит, они открывают по 2 навыка. Ну, желание Витху практически всем известный комплект, он продлевает действие положительных эффектов на нас и участников группы на 30%, ну и также повышает нашу скорость атаки. А вот награда мрачного проводника один из моих самых любимых комплектов для PvP, потому что он увеличивает наносимый урон на 15% на 3 секунды после использования умения с рывком. Ну и самое главное, когда ты используешь 4 предмета, он повышает вероятность критического удара на 22% на 3 секунды. А это значит, что когда ты совершаешь рывок через игрока, разжижаешь его броню, он получает уже на 40% больше урон, а еще ты увеличиваешь вероятность крита, то победить его становится гораздо легче. И я это реально заметил. Итак, ребят, мы переходим к камням. Первый у нас камень — это череп скорби, очень классный камень, заточенный на урон, но, к сожалению, он лимитированный, и качать дальше я его уже не могу, но он мне очень нравится, поэтому он у меня в комплекте. У меня здесь вместилище мглы, так как мы используем наши основные атаки, он часто у нас используется и очень круто работает в PvP билде. Он не работал в моем предыдущем PvP билде, но в этом PvP билде он работает на 100%. Разумеется, это осколок звездного огня, чтобы скидывать метеориты и давать 300% урона. Это укус гадюки, который накладывает периодичку. Это хватка боли, которая усиливает урон на тех, на кого действуют периодические эффекты. И несколько камней на критический урон. Это плач матери и еще бурлящий исход. И очень классный двухзвездный камень, который я использую в PvP, это жгучее презрение. Так как у нас повышается вероятность крита из-за камней и из-за использования комплекта награда мрачного проводника, то жгучее презрение здесь работает очень хорошо. В общем, на мой взгляд, ребята, это неплохой выбор камней, но конечно же, можно было бы и лучше. Напишите в комментариях, что бы вы посоветовали заменить или, может быть, добавить сюда, в этот комплект. Что касается ветки совершенствования,
то, разумеется, в PvP я использую гладиатор. Это вот эти навыки, они выделены зелененьким, и давайте посмотрим на них поподробнее. Естественно, спасение от гибели, это еще один иммунитет к смерти. Это сообразительность, неуправляемость, закаленный ветеран, стремительные удары. Ну и в качестве легендарного умения я выбрал благодетель. Это умение, связанное со щитом. Когда мы применяем умение, которое дает положительный эффект, мы получаем на 6 секунд щит себе и ближайшим союзникам в объеме 15% нашего максимального запаса здоровья, что неплохо, учитывая, что запас здоровья у нас 300 тысяч плюс. Единственный минус всего этого, что срабатывает этот эффект раз только в 30 секунд, и если бы он срабатывал хотя бы раз в 20 секунд, то это уже был бы какой-нибудь прямо легендарный камень. И в качестве фамильяра, конечно же, я использую фамильяра с навыком Спаситель, который дает иммунитет к смерти на 3 секунды. И получить такого фамильяра самый простой способ — это не скрещивать их, а накопить 40 примерно тысяч платины и купить его на рынке, что я и советую сделать. Кстати, ребят, если вам будет интересно узнать все способы FTP, Free-to-Play, как без доната получать платину в игре, напишите в комментариях, я подробно разберу эту тему. И, ребята, обратите внимание, что все мои предметы пробужденные, а это дает дополнительные бонусы. То есть, когда мы пробуждаем предмет, для этого нужно вставить самоцвет 4 уровня и выше, и потом его пробудить с помощью эха, которое стоит 10 тысяч платины. Забегая, так сказать, вперед. Но когда вы пробуждаете, то у вас либо сокращается ее время действия, либо увеличивается урон. В общем, пробуждение предметов на самом деле дает большой буст, и если у вас есть возможности, ресурсы для этого, то обязательно нужно пробудить. А если вы не знаете, как этого делать, то я могу сделать отдельный ролик и рассказать, как пробуждать предметы. Ну, давайте, ребят, посмотрим, как же работает этот комплект на тренировочном поле. Мы добавим сюда игроков. И что мне нравится, что вот эти боты, которые добавляются, они вполне сильные по силе и соответствуют плюс-минус, я думаю, 10% к реальному полю боя, где ты сражаешься с реальными игроками. Давайте посмотрим, как это работает. Ключевой момент здесь, о котором стоит сказать, это наш рывок. И о нем нужно не забывать, потому что самые большие бонусы у нас открываются, когда мы делаем именно рывок. И желательно его делать через другого игрока. То есть мы прыгаем через другого игрока и наносим ему урон. Прыгаем через другого игрока, наносим ему урон. Оп-оп. Нас законтролить сейчас будет сложно достаточно. Видите, нас пытались законтролить, но мы легко очень ускользнули с помощью Calamicious Escape. Ой, все. Да, нам нужен ассистанс. Давай чуть-чуть отхилимся. Ну, как я и говорил, либо я на джойстике очень плохо играю, как всегда, на холодную. Вот, мы, смотрите, его... Видите, как здорово. Я прыгнул через нее, испортил ее броню, и она начала получать 40% урон больше, чем обычно. Оп, прыгаем туда-сюда. Он, конечно, от урона моего восстанавливается. Смотрите, меня пытаются контролить, но я очень легко ускользаю. Ну, действительно, непривычно мне на джойстике играть. Я вам честно скажу, что я штук 15, наверное, боев вчера прошел на iPad. И, в общем, на iPad это как бы... гораздо легче для меня сейчас. Поэтому такой вот холодный старт на джойстике. Но я думаю, что мы сейчас попытаемся выиграть. Все-таки я не бот. О, смотрите, мы через них прям скачем, потому что наш Calamicious Escape работает с помощью... Ой, вот это был страшный момент. Это был очень страшный момент. Видите, меня законтролили в момент, когда я хилился, и у меня хилка сбросилась. Вот такие моменты без штанов, рискованный побег, они были постоянно. То есть я выходил из боя, бегал и пытался отхилиться. Ну, вообще, что-то, ребят, неудачное тренировочное поле для видеоролика. Я, конечно, именно этот ролик запощу, даже если проиграю.
Ну, честно скажу вам, хороший билд. Ладно, давайте мы проскочим, вернее. Ой. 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 Это какой-то трэш, ребят, я вам честно скажу. Что-то как-то не совсем то, что я хотел. Может, это не боты? Где ты, засранец? Иди сюда. Вот. Вот, смотрите, видите, я испортил его броню. Короче, мне удалось прорваться гораздо дальше, чем другим игрокам. Через вот всю эту преграду спотов с контролем. Вот так вот, вот так. Нет, ребят, что-то какой-то неудачный дубль. И, кстати, очень частая ситуация, когда игроки очень сильные, ну, в данном случае здесь, конечно же, боты, и тебе приходится вот стоять на этой площадочке и ждать. Ой. Мне кажется, что играю только я из этих ботов. А может, я тоже бот. Какая-то жесть прям, ребзя. Сдохните, товар. Еще один вариант использования вот этих навыков. Это ты прыгаешь и вперед, разжижаешь броню и назад. А потом стреляя. Кстати, можно еще ставить турели, как вертящиеся тени. Вот ты прыгнул вперед, назад и поставил турельку, которая убивает по разжиженной броне, делает больше на 40% урон. Что думаете, кстати? Будет это работать или нет? Да блин, какие-то сильные боты. Мне в поле боя было легче играть. Я вам честно скажу. Ну, не тренировочном поле. Ой. Хорошо, что у них нет такой периодики, как у реальных игроков. Не знаю, какие у них там виртуальные камни вставлены. Но мне кажется, что мы здесь рискуем проиграть. Я вам честно скажу. В общем, это будут 6 минут позора, ребзя. Не показывайте это своим детям. Если, конечно, они у вас есть. О боже, что за позор. Ну вот, сработал мой фамильяр опять, дал мне спасителя, судя по звуку. Да, ребят. Вот это позор. Ой, все, боже ты мой. Но основной прикол здесь еще, что мне удается пробиться сквозь вот этот шквал огня с помощью Calamish's Escape, с помощью вот этого рискованного побега, потому что он дает мне восприимчивость. Вот, видите, я могу, несмотря на то, что меня контролят, я могу избежать и контроля. Ну и вот так вот, кстати, их поконтролить немножко. Опа. И тут обязательно, когда ты проскочил через него, начать стрелять. Плюс каждый раз, когда я делаю рывок, у меня же, вы помните, повышается... Да куда? Ну что ты делаешь? Ну что ты начал хилиться, когда там был вражеский игрок? Ну, вот так вот. Минут 3-4, как вы думаете, мы доберемся до конца? Я думаю, что у нас есть шанс вполне, учитывая, что я реальный игрок. Если я не буду откликаться на этих ботиков, а вот только вот заниматься вот этими ребятами, давай, отхиливайся скорей. Но, честно говоря, за минуту пройти половину, нет, это, ребят, почти нереально. Вы видели? Вот это, кстати, было неплохо, да. Это было неплохо. То есть я через двоих прыгнул, двоим испортил броню и, получается, двоих замочил. Ну, нужно... Ну, куда ты стоишь? О, вообще никаких шансов. В общем, ребзя, с ботами мы здесь проиграем. Но основной посыл нужно понять, что ты можешь прыгать через противников, что на тебя не действует эффекта контроля, и это ключевое в этом PvP-билде.
Это позволяет тебе дольше находиться в бою и приносить пользу своей команде. Вот так и вот так. Вот, смотрите, какая мы ее дамажим после того, как мы ее перепрыгнули. Оп, оп. Может, мы еще вот этого замочим. Вот. Оп, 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 скользнем. Нет, мы умерли. Мы умерли и проиграли. Вот так вот. Как думаете, такая битва показывает, что этот билд очень классный или нет? Я думаю, что все-таки показывает. И, ну, я здесь MVP, это тоже что-то значит. Хотя бы среди ботов. В общем, ребят, я считаю, что даже понерфенный рискованный побег с новыми штанами, которые помогают избежать контроля, это очень крутая связка, и ее обязательно нужно использовать, если вы играете PvP за охотника на демонов. Напишите, пожалуйста, в комментариях, что думаете, и буду рад увидеться с вами в следующем ролике. Пока!